Всем привет! Недавно вышел пост о пополнении склада в Тюмени строительными пылесосами Алтека. Обратная связь не заставила себя долго ждать. Я в гостях у Александра, салон Pro Decor, Чаплина 125. Александр своими руками соорудил конструкцию, которая позволяет ему продлить жизнь строительного пылесоса и сэкономить на фильтрах, на мешках для сбора пыли. Александр, тебе слово. Всем здравствуйте! Данная конструкция состоит из циклона-разгрузителя, емкости для сбора мусора и непосредственно строительного пылесоса Алтека. Мусор, поступая по шлангу, попадает в циклон-разгрузитель, где завихряется и за счет центробежной силы оседает в емкости для сбора мусора. Далее очищенный уже воздух по трубопроводу поступает в пылесос, где дополнительно очищается при помощи многоразового фильтра и HEPA-фильтра. И сейчас мы продемонстрируем, как эта система работает на... Ну и хотелось бы сказать, что реально, когда в помещении производится косметический либо капитальный ремонт, мусора, пыли, грязи очень-очень много. Чтобы не сметать ее совочком, веничком, мастера золотыми руками делают подобные конструкции. Готов? Запускай. Хотелось бы обратить внимание, что данная конструкция с Александром посетила уже не один строительный объект, где он применял свои материалы, ну и для чистовой отделки помещений. Всем спасибо, лайки, комментарии приветствуются, репосты также. До встречи, всем пока. Всем пока-пока. Александр, салон Pro Decor, Чаплина 125. Ну, это финалочка, чтобы потом не переснимать.